Ну що ж, сьомогодина двадцять восьма хвилина. Проект «Доброго ранку Львова має нарешті першого гостя і дуже цікавого гостя, тому що це лікар-кінезіолог. Такі лікарі у нас не часто бувають. А взагалі за мою практику, вперше. там, трирічну вперше насправді звати Барабаш Андрій, психолог, психотерапевт, кінезіолог. Доброго ранку. Доброго ранку. Власне, напевно, що психолог, психотерапевт тут людям зрозуміло, зразу перейдемо до найцікавішого для нас в цьому моменті, що таке кінезіологія. Ну, кінезіологія – це такий метод, ну, якщо можна, я перейду на російську, Будь ласка. тому що я з російськомовного міста, це Харків, так що буду говорити на русском, щоб мені було комфортніше. Окей. Okay. Я знаю, що во Львові прекрасно розуміють русський язик, вот. Ну, этот метод, он зародився в Америке ще в 1964 році. И плавно он завоевал популярность во всем мире, и вот теперь о нем еще знают в Украине. Метод основан на том, что здесь используется такое свойство нашего тела. Когда ему хорошо, или оно говорит да, или говорит правду, то наши мышцы способны выдерживать более сильные нагрузки. Когда телу плохо, или оно говорит неправду, то такая способность у мышц снижается. Если раньше там, требовалось для того, чтобы человек пришел с запросом отработать ну, минимум 10 сессий с психотерапевтом, то этот метод позволяет значительно ускорить работу и значительно повысить эффективность работы. Почему? Потому что на то, как работают мышцы, Влияют центры управления движением, которые находятся в мозгу, в мозгах. И управляются они изначально из подсознания. Соответственно, есть и обратная связь. То есть, тестируя мышцы, мы можем получить доступ напрямую к подсознанию и найти те программы, которые у нас есть в подсознании. Они, кстати, заложены, могут быть заложены еще и нашими предками какими-то, и тем опытом, который мы прошли в нашей жизни от момента зачатия до настоящего времени. И эти программы могут нам блокировать выбор. То есть в определенных обстоятельствах наша психика будет нас заставлять действовать только так и не иначе. Например, я хочу быть здоровым, счастливым, но у меня может быть программа сидеть в подсознании. Нельзя быть счастливым, иначе там будет тебе больно очень плохо. Это Но, но тут сведомо или уже одна людина так не думает, напевно, что эм... ты в подсведомости сидит, это не быть да, счастливым? Да, эти программы, они сидят глубоко в подсознании и с осознанного уровня дойти туда очень тяжело. Но на самом деле эти программы они призваны для того, чтобы нам сохранить жизнь. это как программы защитники. но ну, такой пример. например, кто-то в роду был богатым, его раскулачили, он пошел валить лес, грубо говоря и умер. То есть у потомков вполне может быть такая программа. Нельзя быть богатым, иначе я последую такому же примеру, как кто-то из моих предков. И как бы человек там не старался, как бы правильно бы он там по науке не поступал, то доходя до определенного момента, он не сможет перешагнуть какой-то порог достатка. Добре, а як ви ставитеся до того, до таких там словесних висловів, там тих афірмацій, коли людина вголос говорить і воно збувається О, ж це говорить. Я щасливий там да, я сяю свічуся. Це можна переконати себе таким. чином? Здорово. Хороший дуже вопрос. Афірмації працюють тільки в тому випадку, якщо у них є місце для того, щоб вони працювали. Но если есть в подсознании программа, то как бы вы там не убеждали себя и не проговаривали миллион раз «я хочу быть счастливой» или «я счастливая», ничего это сбываться не будет. Пока не найдешь эту программу, и обычно в основе этих программ лежит какой-нибудь подавленный негативный эмоциональный заряд. Так вот, пока этот заряд не рассеется, аффирмация действовать не будет». У нас є телефонний дзвінок. Алло. — Добрий ранок. Добрий ранок. Ну, на кінець то Григорій попав в вашу студію. Mm -hmm. Ну, декілька запитань. Система Грохта — те про що розповідає вас психотерапевт. Друге, я от недавно розмовляв з одним представником політеха і кажу, як ти вважаєш, який головний предмет повинен бути в вашому вузі? А він каже: Знання. Я кажу, ні, ти глибоко помиляєшся. Повинен головний предмет бути здоров'я і пояснює чому. Мост, який не заряджений через келетні м'язи енергії, не думає. А моз, який не думає, не мислить. А студент, який не мислить, не може успішно вчитися. Ну на превеликий жаль, у нас таких програм мало, і от такого таку людину треба кожен день слухати в вашому ефірі, щоб здоров'я стало пріоритетом української нації, школа, вуза, в вузах, садочках і в державі. І третє питання як зробити так? чтобы начали выкладывать предмет психологии в наших э, неразумных школах. Дякую вам. Дякую, Дякую вам. Да. эмоционально. Эмоционально. Да, его вот это наболило. Прекрасные, прекрасные вопросы, но это и вопросы, и выслевливание, как mm -hmm. я понимаю. Я полностью вас поддерживаю, потому что те люди, которые приходят ко мне, вот в большинстве своем случаев, но ну это, скажем так, если я, я не ошибусь, если я назову процентов 90, то их организм работает в режиме, который называется режим выживания. То есть, как образно говоря, как спортсмен на низком старте, который стоит и ждет, что сейчас выстрелит стартовый пистолет, чтобы бежать и драться. Так вот, в таком режиме и мозг, соответственно, работает по-другому. Поэтому я полностью согласен с вот с мужчиной который позвонил я тоже настроен на то чтобы методы которые сейчас возникли чтобы их пропагандировать чтобы пропагандировать методы антистресса потому что на все на нашу жизнь влияет стресс а тело наше оно не приспособлено но еще эволюционно не успела к тем условиям жизни, которые создал человек. Поэтому и дается... Нам такі інструменти, щоб ми могли допомогти, щоб ми могли жити здоровою та щасливою життю. Андрію, дуже багато зараз говоримо, але знаємо, що ви ще й на практиці можете показати. В нас є підослідний кролик, звати його Марта Дрозда. Чому кролик? Може... Кролик Кролик це теж ні, ніжно, в принципі. Можете показати на марті якийсь ну, варіант, як от працює кінезіологія? Так, да, можу показати. Ну я візьму, щоб була показательна. От, наприклад, эту мышцу дельтовидную угу. она такая сильная и она показательная вот протестирую попрошу держи сильно марта держит прекрасно скажи вслух как тебя зовут Меня зовут марта держи вот очень сильный ответ это правда вы, вы, вы однаково а, я да? тысну однако угу. марта может чувыться а теперь со временем ну например скажи У меня зовут тарас скажи меня зовут Гаврик. И держи сильно-сильно. Вот видите, мне практически не я так, вот так само тиснуть, да? Я даже легче тиснул, потому что вот я. Мне если не я... просто, я не <laughs> хочу быть хабриком. <laughs> ну теперь мы чего-нибудь хорошее попробуем. Вот что бы тебе хотелось, скажи, вот я хочу. Гроши, скажи, скажи Нет. правду. Да, скажи. Я хочу быть здоровым. Держи сильно, сильно ручку. Да, это правда. А, да. Давайте на гроши протестуем. Давайте. Давай. Давай, скажи, скажи, что в моем жизни наиболее это гроши. Скажи. В моем жизни главное, что это деньги. Нет, это неправда. Ну, на самом деле, не надо, чтобы были главными деньги. Деньги, это просто, они дают нам степень свободы. ми просто з її коханою людиною так завжди думали, що в її житті найголовніше. Ну, не вгадали. Скажи, я хочу бути щасливою. Я хочу бути щасливою. А от це, бачите, неправда. Але зараз ми можемо дуже швидко знайти причину. От, власне, от знайшли ви, що неправда. Як ви їй допоможете? Дуже швидко, зараз в течіні буквально двох хвилин, змогу їй допомогти. Давайте, давайте вже, якщо так сказати, там вилікуємо Марту, то ясно. Я зараз узнаю у Марти, з яким же возрастом работать. Придерживаю ручку сильно в настоящем прошлом. Ну, настоящее, да. Держи. А что вы за Я, ищу возраст, с которым мне работать. А то, как вы чувствуете, вы же ей не пытаетесь ничего? Я молча задаю вопросы, от тела получаю ответ. Мы, когда вот с ней стоим вот так, то мы уже в одной системе. Мы одно целое. Держи ручку сильно. Вот в три годика что-то с нею случилось. Сейчас мы узнаем причину. Да <laughs> я до мамы позвоню, ты запитаешься, психологическое... что, что с Мартой в три роки стало? Мы у нее у тела спросим. Есть у меня вот такой прекрасный инструмент. А что это? Я сейчас по нему найду, какая же психологическая причина. Барометр поведенки. там. Да. Вот программка в теле. Так, держи. Вот можешь молча, вернее, не молча, а теперь попрошу тебя вслух произнести. Я чувствую себя исключенной. Я исключенный украинская Выняткова. Вы нет... Я вичеваю себя вынятковое. И Особливый. держи сильно сильно. Нет, это исключительное, а особливое. А исключенное это когда э, исключили кого-то откуда-то. Выключено? Ну, может быть, так. Ну, потому что нет. Ну, покажи, что вечеваю. ты так переклала? а то мозг так и спрямляет. Я... Я вечеваю себя точно Я себя И держи сильно-сильно. Вот видишь, мышца не держит. <свят> а теперь, пожалуйста, возьми вот так вот пальчики, поставь сюда и молча про себя попроговаривай. Вовлеченная. Ну, або включено. И сейчас мы посмотрим, что же произойдет после этого. Ну давай посмотрим. Скажи исключенная. Исключенная. Держи ручку. О, заметила, что сейчас стала сильная ручка. Да. Скажи вовлеченная. Вовлеченная. Прекрасно. А теперь скажи, я хочу быть счастливой. Я хочу бути щаслива. Держи сильно-сильно. Різницю А тепер скажи, я хочу бути нещасною. Я хочу бути нещасливою. Держи сильно-сильно. Ні, ти хочеш бути щасливою. Добре, ну чекайте, що, тобто ви от за дві хвилини людину перепрограмовуєте на щастя чи що? Так. Тож це не перепрограмування. Це пошук програми, которая запускала то, чтобы она чувствовала себя е-е э, нещасливою. Очень быстро E, Найшов возраст, в якому це все, і вбрали ми оттуда заряд негативний. І програма это вже не дістає. Останнє питання. То є не медицина. Ви маєте медичну освіту? E, я маю три освіти: у мене технічна, психологічна і психотерапевтична. Угу. E, Тому те, то, чим я займаюся, це психотерапія. Угу. E, те, чим займаються психологи. Цікаво. Ну, ми дуже дякуємо за Марту, по перше. Нарешті вона не буде нам нерви. У марта життя поменяется. Если что, она... Ну, мене можна знайти в інтернеті. Ви погуглите Андрій Барабаш, і ви сразу найдете мой сайт. Ну а если во Львові, хто хоче звернутися, Є тренінговий центр Тотем, можете тоже найти. Ані, звісно, вальвою Барбаш Андрій, психолог, психотерапевт, кінезіолог. Нарешті ми будемо хоч трохи розуміти, що це таке. Дякуємо вам, дякуємо за вилікувану марту. знаєш, якщо ви мене зараз знову ж перевіряли і запитали, чи я хочу обійм, я би сказала, так і я впевнена, що моя рука б не впала. Будемо дивитися <рик> зараз відео про обійми. Добре.